Значит, вот смотрите, вы, допустим, вы хотите проявлять пленку, да, у вас там на 5 литров, вы разводите, ну там пропорционально, там есть, у вас можете на 1 литр развести, и разводите, например, 500 и 500, вернее, на, смотрите, на литр вы развели, да, теперь делаете один рабочий раствор, а другой, пополняющий репле репле репленшер. Значит, смотрите, отсюда отливаете. Например, вам надо 350, да, она в бачок. Здесь отметочку 350 сделали, выливаете сюда остальное, чтобы у вас 650 был пополняющий раствор. Значит, теперь вы проявляете, в бачок залили, проявили, да, там отбелка и фиксаж. Это у вас, наверное, есть, я так понял. Теперь вы выливаете из бачка, у вас получилось не 350, а уже 320-330 грамм. Берете отсюда и доливаете до этой отметки 350 грамм. Все, у вас он опять свежий. Опять 3 минуты 15 секунд проявка при 38 градусах. Можете, кстати, попробовать 8 минут при 30 градусах. Это так должно получиться. Ну, может быть, по контрасту, может, по цветам там вам не понравится. Ну, в общем, смотрите так. Да. Все. Сильно жалеть его не надо. То есть, вот так вы вылили из бачка, да? И, например, на промывку пошли. И не надо там до капельки выливать. У вас, если 350 вы залили, у вас осталось 320, не надо капать, чтобы 300. Пусть вы добавьте эти 30 миллилитров отсюда. Потому что все-таки там написано 45 на пленку на 24 кадра. Да, ну как бы, ну можно на 36, в принципе, сделать. 40 мл, ладно, не 45, 30 даже. Оно уже будет нормально. То есть ресурс до тех пор, пока у вас вот здесь еще есть. То есть вы дополняете каждый раз, дополняете, дополняете, а это у вас рабочий. Вы им проявляете, проявляете, проявляете. Заканчивается. Делайте еще один литр и у вас опять пополняющий, и опять сюда, хоть год можете пользоваться. То есть, не нужно время увеличивать, это не как в этом… Ой, как же это? Выслал в коробочке вам. Это там нужно было высчитывать. Здесь фуджи здесь не нужно, здесь просто вы пополняете, и он у вас каждый раз свежий. Обязательно нужно каждый раз пополнять, потому что будет теряться контраст, будет, ну, в общем, так по практике уже.